Максим Григорьевич Плехтов. Проснулся. Там, где лег. Еще спящего. Нещадно донимало его похмелье. Да так сильно, что и просыпаться он не хотел, но встать надо. И еще держать за сон и раскрытыми глазами. Застонал он. Пенсионер и пожарник. Оперированный язвенник. Бывший служащий внутренней охраны различных заведений, разветвленной нашей пенитенциарной системы. Желчный и недобрый молчун Максим Григорьевич Плехтов. Застонал, потому что подступили и начали теснить его давешние и вчерашние воспоминания, от которых и стыдно, и муторно, и зло берет на себя самого, а больше на тех, на свидетелей и соучастников его вчерашних действий и болтовни. Ведь сегодня 10 мая. О, а вчера в театре чествовали ветеранов. Их уже немного осталось, но пришли некоторые. Вот и Максиму Григорьевичу перепало за орден. Зачем он только нацепил орден этот? Это он хотя и боевой Красного Знамени, но получен он не за фронт и не за бои, а за выслугу лет. 25 лет отслужил и повесили, как разыскной собаке за верную службу. Максим Григорьевич сильно выпил вчера. Ну так на дармовщинку. Со многими пила, особенно с этими маленькими хрипатыми. Ты известный, ну, в кино снимается. И вот был Максиму Григорьевичу этот парень чем-то похож на этих, на бывших его подопечных. Хотя, говорят, здесь в театре он играл главные роли, даже слыл большим артистом. Так вот, артист этот, Сашка Кулешов, расчувствовался по поводу ордена. Тост за него, за Максима Григорьевича сказал, дескать, вот, мол, мы ходим, выходим из театра. Дважды с ним сталкиваемся и привыкли к нему, к мебели. А он где живой человек. Вот и фронт у него за плечами, и орден по его вот Красного Знамени. А такой орден за просто так не дают. Его только за личное мужество дают, сказал Сашка. Так давайте же выпьем за его обладателя, за скромного, незаметного человека, за Максима Григорьевича Плехтова. Потом еще подсел к нему с гитарой. Спел несколько своих военных песен. Мне этот бой не забыть ни почем. Смерть пропитана воздух, а с небосклона бесшумным дождем падали звезды. А с небосклона бесшумным дождем падали звезды. Вот снова упала, и я загадал выйти живым из боя. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездою. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездой.
Жил я с матерью и батей на Арбате здесь быта. А теперь я в Мексаном бате на кровати весь в бинтах. Что нам слава, что нам клава, медсестра и белый свет. Помер мой сосед, что справа, тот, что слева, еще нет. Я однажды, как в угаре, тот сосед, что слева мне, вдруг сказал: послушай, парень, у тебя ноги-то нет. Как же так, неправда, братцы? Он, наверное, пошутил. Мы отрежем только пальцы, так мне доктор говорил. Но сосед, который слева, все смеялся, все шутил. Даже если ночью бредил, все про ногу говорил. Издевался, мол, не встанешь, не увидишь, мол, жены. Поглядел бы ты, товарищ, на себя со стороны. Если бы был я не калека и слезал с кровати вниз, я бы тому, который слева, просто глотку перегрыз. Умолял сестричку Клаву показать, какой я стал. Был бы жив сосед, что справа, он бы правду мне сказал. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо, опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода. Только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигают. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. А в вечном огне видишь вспыхнувший дан, горящие русские хаты, горящий Смоленск и горящий Рейхстаг, горящее сердце солдата. У братских могил нет заплаканных вдов, сюда ходят люди покрепче. На братских могилах не ставят крестов, но разве от этого легче? Да, спел несколько своих военных песен, хотя знал Максим Григорьевич, что Сашка сочиняет и другие, всячески там похабные и блатные. Их он поет по пьяным дружкам, а те его на магнитофоны записывают, а потом продают. Ну, а Сашка, как сочинитель, конечно, в доле. Да нет, ну правда, ничего так. Вот бутылку поставил. Ну и начал расспрашивать про фронт, про бои. Максим Григорьевич умел молчать. Но, видимо, вчера от выпитого как-то подрасслабился, да и подразболтался Саш. Ну что, что орден, ну? Что про него говорить? Ну, ордена-то ни у одного меня. Да ладно, Максим Григорьевич, не скромничай. Саш, о чем мне скромничать? Да ты знаешь, какие я посты занимал, какие я поручения выполнял. Давить меня ты тогда ахнул бы, а то и вовсе обалдел, занесло куда-то в сторону бывшего старшину МВД. И уже сам он верил в то, что плел пьяный его язык, и сам же на себя напрасленный возвел. Я-то Тухачевского держал. Это в смысле как держал? Опешил Саша и перестал бренчать. Да как держат? За руки, чтоб не падал. Это в смысле где? Где надо, Саша? Про Тухачевского, конечно, он соврал. Это просто фамилия какая-то знаменитая всплыла вдруг в голове. Но мог держать кого угодно. О чем сейчас и рассказывать?
Хотел рассказать Сашке. Так и виделось Максиму Григорьевичу, что после этих слов Сашка вскочит на стол или нет, на сцену, и, призвав к тишине пьяных своих сотоварищей, скажет: «А давайте еще раз выпьем за Максима Григорьевича! Он, оказывается, блюхера держал!» А Сашка почему-то не вскочил и не обрадовался, наоборот, как-то поник, притих, потом и вовсе отсел. Больше он ничего не пел, не играл. Да, наверное, потом, вечером, напился. Он же вообще пьющий, этот Кулеш. Ого, еще какой пьющий. Юшка, раскалю я себя, распалю на болоте у самого краюшка. Я сомненья в себе истреблю, разомлею я до неприличности. Ковш холодный, и все позади. И на колка времен культа личности засинеет на левой груди. Продади ты мне баньку по-белому, чтоб я к белому свету привык. Угорю я и мне угорелому горячий развяжет язык. Сколько веры до лесу повалено, сколь изведана горя и тра. Светлую глупость мою. Продави ты мне баньку по-белому, я до белого свету отвык. Угорю я и мне угорел развяжет язык. Вспоминаю, как утречком раненько брату крикнуть успел, пособи. Два красивых охранника в Сибирь, а потом
сердце ближе к сердцу. Кололи мы профили, чтоб он слышал, как рвутся сердца. Ох, знобит от рассказа дотошного. Пар мне мысли прогнал от ума. Из тумана холодного прошлого окунаюсь в горячий туман. Застучали мне мысли под темечко. Получилось я зря и клеймён. Их ищу я березовым личком по наследию мрачных времен. Протопи, нет, протопи, нет, протопи ты мне бальку по белому. Я до белого угорелому пар горячих губ холодный развяжу язык. Протопи, не топи, протопи, не топи.